Посмотрите, какой красивый у него тахометр. Вот так эта малышка завелась. Гиперинтеллектуальный полный привод. Добрый день, друзья. Ну что, закончились наши новогодние праздники. Наступила лютая зима сочинская. Погода примерно плюс 10 градусов. Ужасно холодно. Я, конечно, смеюсь, когда так говорю. Но, знаете, когда привыкаешь к такой погоде, уже минус 30 кажется чем-то ужаснейшим. И даже плюс 10, 0 градусов это уже страшно. Но ладно, мы не об этом. У нас сегодня в студии Nissan Stage. Большой, мощный универсал. Кстати говоря, очень хороший конкурент. Это будет машина Крауну Эстету, который тоже является универсалом, который тоже с хорошим объемом двигателя. Давайте пройдем, посмотрим, и я вам расскажу более детально, что это за машина. Это Skyline, 35-й кузов, можно так сказать, да, в воплощении универсала. Моторы такие же, то есть моторы здесь бывают 2.5, обычный, есть 2.5 турбо, есть 3 литра и даже есть 3.5, все так же, как и на седане. Посмотрите, шикарные формы, очень он так монументальненько смотрится, да, и у него очень интересный зад, очень такая выразительная задница, особо ни на что не похожая. Ну вот так он, собственно, выглядит. Я как-то катался на таком же белом 3.5, полный привод. Это что-то дичайшее, это просто дичайшая машина, которая схожа с Subaru, и она просто рвет асфальт и тебя вдавливает, прижимает к сиденью, и ты просто путаешь все на свете. Но давайте заглянем и посмотрим, что у нас здесь есть. Это у нас второе поколение, получается 2000-е года, начало 2000-х годов. Сейчас их, к сожалению, не выпускают, но в то время были интересные универсалы. Сейчас таких нету. Давайте пожинать плоды того, что было, хотя бы довольствоваться тем. В принципе, машина простая. Стеклоподъемники, электросиденья, электрозеркала. Иногда бывает более интересная комплектация. Это у нас такая простенькая. Ну, наверное, здесь дело не особо в комплектации. Интересно, сколько в его технических характеристиках, да, его ньютон-метры, его разгон и его салон. Ведь это универсал. В универсале, конечно же, ценится объем багажника, сиденья задние, то есть простор, все, чем мы можем пользоваться во благо нашей семьи, во благо какой-то поездки далекой, когда вы сели, разложились, понакидали кучу чемоданчиков и довольные едете, ни в чем не ущемленные. Думаю, всем интересно услышать, как работает этот красавец. Он у нас на моторе 2.5. Посмотрите, какой красивый у него тахометр. Вот так эта малышка завелась. Вот так это все смотрится. Достаточно симпатично. Оранжевая подсветка, как будто Siemens сделал, да? Машинка интересная. Звук приятный. Такой ниссановский, чисто скайлайновский звук. На фугу чем-то похож. Моторы-то одинаковые все у них там. Смотрите, что здесь есть. Здесь, в принципе, ну реально, вот одна кнопочка — это переключение режим Snow, режим обычный. Snow, здесь что хочу сказать, на полном приводе у этой машины есть очень интересная функция, то есть у нее такой гиперинтеллектуальный полный привод. Я вам ссылочку вставлю в титры. Он делает так, чтобы зимой машина, скажем, вообще в занос не шла. То есть можно, ну просто на снегу вот так встать, руль ровно поставить, на полном приводе надавить газ в пол, поехать, и она не будет у вас там туда-сюда, влево-право, куда-то нырять, куда-то пытаться уйти. То есть машинка едет четко прямо. Вы знаете, для каких-то суровых зимних регионов, для такого большого количества снега эта машина, ну, она подходящая. Она реально подходящая для поездок далеких, она подходящая для каких-то поездок там по делам, перевести, отвезти что-то, ну, прямо она универсальная. Реально, от слова универсал. Здесь у нас климат-контроль, бортовой компьютер, ну, особо показывать нечего. Кстати, да, здесь есть удивительно для такой машины ионизатор воздуха, ну и подогрев зеркал, как бы все. В принципе, механическая регулировка руля, ничего такого сверхъестественного, уникального нет. Подстаканнички, пепельница, коробка обычная, автомат, как бы, ну ничего такого сверх здесь вы не увидите. Машинка простая, но, знаете, это вот одна из тех машин,
мне нравится лично такой класс машин, которые, в принципе, не напичканы функциями, но они функциональны в то же время, да? То есть они какие-то вроде как изначально простые, а тем не менее у них есть чем удивить клиента этим машинам. Вот конкретно в такой машине классный полный привод, классный мощный мотор, симпатичный салон. Обратите внимание, ну панель практически не трескается, здесь вот небольшая трещинка, ну блин, машина начала 2000-х годов, как бы, извините. Бесключевой доступ, да, кстати, бесключевой доступ, не назвал изначально, хорошая вещь. Машиночку закрыл, открыл, все удобно. Дальше, хотел сказать второй салон, задние места. Достаточно просторно, в принципе, просторно, вот за собой я могу сесть. Кстати, посмотрите, какое широкое сиденье, очень широкое, реально, оно прям, ну, широкое. Обычное сиденье заканчивается, ну, где-то вот так вот, а это, ну, сантиметров так 60, наверное, в длину есть. Это удобно, потому что сидишь, и коленочки, у тебя ноги не свисают, ну, как бы так, приятненько. Можно даже легко развлечься, да. Ну, за собой я сел, если сильно завалившимся, да, неудобно, но там я сидел неадекватно. Так я обычно не сижу, то есть мне немножечко надо меньше места, то есть вот, поэтому чуть не объективно. А если вот, грубо говоря, здесь сесть, вот это более-менее адекватная посадка, да, то есть видите, относительно вот это как сиденье стоит, и вот это как сиденье стоит, то есть, короче, места сзади вполне достаточно. Но и мы переходим к основной такой функции этого автомобиля. Это у нас багажник. Багажник здесь удивительный. К сожалению, стойки устали, не держит багажник, он немножко падает. Посмотрите, линейку с собой не взял, но здесь вот сейчас 1,5 метра точно есть в длину. Это я вам прям отвечаю. Главное не проотвечаться. И в ширину, ну, 1,20 м, наверное, плюс-минус вот так вот есть. И вот здесь колеса, если бы вот эти вот арки бы не торчали, здесь был просто гигантский багажник. Хотя посмотрите, вот на это расстояние здесь в краю вообще оно огромное. Помимо этого, что мы можем сделать? У нас есть вот такие ручечки, функциональные. Мне этот автомобиль, говорю же, функциональный он. Есть такие ручечки, мы вот так тянем. Классно, да? Ну классно же, сиденья сложились. Сейчас переднее сложим, чтобы не мешалось. Я вам покажу полностью этот багажник, он шикарный. Так, у нас где-то есть кнопочка, вот, спинку подняли, оп, все, электросиденье вам, не хухры-мухры, ребята. Вот, такой вот огромный багажник получился, вроде бы универсал, а если честно, багажник такой, ну, как у мини-бусика, практически можно сказать, что это получился багажник, как у Honda, там, ну, Odyssey как минимум, а то и даже Иллюзион. Единственное, конечно, высота не такая, да, вот, то есть он пониже, чем у универсал, чем у автобусов, но тем не менее, неплохой багажник. Прям можно запросто кинуть матрас, разложиться, положить небольшой холодильник, шкафчики, ну, все что угодно можете возить. Друзья, здесь также есть такая вот, смотрите, интересная фича, вот такая вот кнопочка, мы за нее тянем, и по идее вот это вот пол, этот фальш-пол, он должен подняться, но он не поднимается, потому что устали вот эти газовые стойки. То есть раз нажали, оно так приподнялось, оп, и удобно все то, что нужно, достали, там запасочка, вот она, смотрите, гигантская какая. И, конечно же, наша фишечка, это посмотреть на состояние днища, ну, снутри хотя бы, да, то есть посмотрите, ну, видно же, что шикарное состояние. Оп, так, все, закрыли, удобно, на самом деле. Здесь, кстати, есть такие еще крючочки, то есть можно что-то повесить. И есть помимо крючочка, здесь есть вот такие вот нычки. Вот такая нычка раз, и вот справа точно такая же нычка есть. Классно, короче, багажник огромный. Кстати, посмотрите, какая хорошая вот эта вот какая шторка, да, ее называют шторка. Такая прям, блин, она увесистая, тяжелая, качественная. Охренительная шторка, вот в многих машинах не хватает, они обычно какие-то такие, знаете, проституточные, а здесь прям серьезная такая. Вот такая вот красавица. Ну и давайте по традиции под капот нырнем, посмотрим, что у нас там спрятано. Ну, как и говорил в начале видео, у нас здесь 2.5, обычный атмосферный. Любителям Skyline, я думаю, тут все знакомо.
Я бы, конечно, рекомендовал, наверное, брать 2.5 турбо, будет интересный вариант, и хотя бы 3 литра, а то и 3.5 на полном приводе. Вы будете себя просто, ну, безумно, крайне комфортно и уверенно чувствовать на любой дороге. В принципе, машина не низкая, да, она длинная, но вот посмотрите, как у нее сзади сделано грамотно. У нее сзади очень грамотно сделано, как будто немножечко вверх, да, то есть под углом вот так вот идет. Соответственно, то есть вы будете поменьше где-то цеплять чего-то. Ну, спереди, да, спереди низковато, вот такая вот борода там присутствует. Низковато, можно немножечко, ну, пару сантиметров приподнять, лифтануть, так будет вообще шикарно, если честно. Это все-таки универсал, не джип, не кроссовер, поэтому клиренса достаточно. Хороший вариант машины, мне она очень нравилась всегда, как бы люблю универсалы, и такую машинку можно, да, рекомендовать. По цене, смотрите, друзья, по цене такая машинка в Японии стоит, ну, где-то от 30 тысяч рублей, сама машина непосредственно, да, там до 60, до 70 тысяч рублей. Плюс к этому, конечно, прибавляете вы расходы, которые вам потребуются в зависимости от того, там, куда вы, под какую пошлину и так далее хотите привезти данный автомобиль, там, распилом, конструктором, либо целый. Ну, грубо говоря, в среднем хотя бы 200 прибавляем. То есть под ключ такая машинка выходит там в районе 250 можно привезти плюс-минус. Цены я вам в описании, конечно же, все скину. Ребят, хочу напомнить, всегда смотрите описание, читайте информацию под роликом. Там есть информация по машинам, которые мы выкладываем. Соответственно, там можете тоже кое-что черпать, помимо роликов. Ну, в общем, спасибо вам всем за обзор. С наступившими вас новогодними праздниками, с 2020 годом. Желаю всем удачи, крепких машин, долговечных машин, добрых дорог, здоровья и всего-всего хорошего. Все, подписываемся на канал, ставим лайки, ребят. Пока-пока.